Всегда в жизни хотелось как-то найти справедливость, и еще на своей обычной работе, гражданской работе. Я как-то занял такую позицию активную и боролся с какой-то несправедливостью, которая у нас была в городе, ну, в меру своих возможностей. Может быть, где-то не дожал, где-то не умею, и вот после войны немножко силы. Ну, то есть какой-то уверенности оно мне добавило. Я теперь знаю точно, что я на правильном пути. Моя история началась, военная история, со службы в 40-м батальоне территориальной обороны, званий сержанта, на должности стрелок, самый обыкновенный. Прошел Иловайск. Старобешева, придорожная, Кутейникова. Ну и уже заканчивал службу и выходил в окружение в Дебальцево. Я работал в составе группы, диверсионно-разведательной группы. Вместе с правым сектором, вместе с группой нашей разведки Сороковки, мы выполняли боевые задачи. Первый рейд, ну это понимаете, это первый боевой опыт. Он немножко непонятен. Внутренне был. Ну, ты слышал первый выстрел, первую рядом упавшую пулю, или которая просвистела в метре, в двух, в трех. Какое-то такое состояние было в перемешку с э, каким-то самоудовлетворением, но в то же время это был страх. Боялись абсолютно все. Первая моя. Первый боевой опыт это был э, рейд в сторону Иловайска. Это впоследствии это стал э, блокпост 39.06, где потом уже базировались, где откуда стартовала э, наш штурм Иловайска, остальные все батальоны. Но наша операция еще была далеко до всего этого штурма на Иловайск. То есть мы ехали этой дорогой, знали прекрасно, что нас ожидает впереди мост, огромная высокая насыпь. По какой-то такой случайности я уже понимаю, почему, потому как Бог всегда был с нами. Группа, которая была засада, которая сидела там, решила пообедать. Они помыли руки, потому как мы видели, это была обычная пластиковая бутылка, прибитое дерево. Они помыли руки культурненько, сели на пенечки, разложили сало, помидоры. И, наверное, присели пообедать. Здесь появились мы. Был такой момент, когда я занял позицию возле опоры моста. Удобненько стал на колено, взял какой-то свой сектор под прицел и контролировал. Опуская глаза, я понимаю, что я нахожусь на мешках со взрывчатым веществом, в котором стоят детонаторы и уходят дорожка кабеля куда-то к пусковому устройству. Это был такой первый, первый какой-то панический момент, что мозг заминированный, я сижу на этой пороховой... В итоге это получилось там 24 килограмма пластида, мост был заминирован. Все казалось просто. Мы вытащили детонаторы, таким образом завладели этим пластидом, и мост не был взорван. Это был такой первый ну, запомнившийся боевой выход. Были такие моменты, э что я начинал сомневаться, с кем я воюю. Был выход в придорожное, и после боестолкновения с... Трупа уже боевика был, были забраны ну, оружие, документы. И эти документы привезлись в штаб. И я подхожу тогда к командиру группы правого сектора, который так как-то сел в сторонке, задумался и говорю, в чем, в чем проблема, что случилось. Он дал мне паспорт парнишки, которому там немного, 18 лет. То есть это парень, который погиб, ДНРовец, и он говорит, 18 лет. Вот зачем? Уже 19 -го числа августа 2014 -го года к нам попали раненые, пленные, пленные. Говорю, наш пограничник раненый. То есть ему разорвала кисть, то есть мы ему оказывали какую-то помощь. И он начал говорить первым, ну, пограничник, я сам в прошлом пограничник, служил в срочную службу по ран войсках и думаю, что люди там ответственные. И вот когда мы ему оказывали помощь, он уже говорил о том, что 19 числа, что мелкие группы со стороны России уже заходят на территорию Украины. И тогда было осознание того, что ну, то есть я подтвер... уже было внутреннее подтверждение, что мы не просто воюем с людьми с Донбасса, а там с шахтерами, как они говорили, да, и местные говорили, что все-таки это вы для нас и те дети, и вы для нас, дети, нас и тех, и вас жалко. Но все-таки это очень большое влияние было со стороны России. И вот когда этот пограничник сказал о том, что. Начал говорить, что заходят русские подразделения мелкими группами, там, ротами, две роты заходят, тогда уже пришлось задумываться и ну, что это будет. И 24 августа э, это День Независимости, мы, лагерь уже был обстрелян в Старобешево. Естественно, как группа быстрого реагирования. То есть мы выдвинулись по предполагаемому месту, откуда по нам могут вести огонь. Снова то ли дело случая, то ли везение. Мы зашли в поле, сели и ожидали, ну что, и тут удача. Мы видим, что из-за посадки идут выстрелы, хлопки. Ну, то есть работает минометный расчет, и который работает по Старобешево, работают очень грамотно э, в том плане, что видать есть хороший корректировщик. Колонна, которая выходила из... Э, ну, шла трассой, она заезжала в поселок Старобешево и имела э, поворот, резкий поворот в сторону... Там у нас был 17-й блокпост. То есть это участок с поворотом таким. И колонна, когда заходила в поселок, то есть голова колонны заходила, и как только она начинала выход из поселка, потому что колонна длинная, то есть она была зажата улицами, гражданскими домами, магазинами, и техника никуда не могла с этой трассы съехать, с этой дороги. И вот в этот момент начинался обстрел. То есть они били колонну, они били э, магазины, дома, это все было посечено там. Ну, то есть это было грамотное ведение войны. И когда мы вступили в перестрелку с ними, я почувствовал разницу стиля ведения войны. Очень сильно отличались люди, которые просто взяли оружие сепаратисты и профессиональные военные, потому как сепаратисты воевали хаотично, ну как умели. Не намного не намного лучше нас потому что мы тоже гражданские люди то есть можно было э, очень мы похожи были в стилях э, регулярная армия российской федерации воюет очень спокойно это э, вытягивают на себя то есть мы их они понимают что мы их увидели э, что мы начинаем стрельбу они затихают они вытягивают личный состав, чтобы мы пошли посмотрели. Тем самым мы подставлялись и попадали бы уже под их ответный огонь. Как получилось, что лично моя группа ушла из окружения, это было решение комбата, чтобы тот личный состав, который еще мог выйти просочиться сквозь пальцы из кольца, он просочился. Но это нам повезло о том, что мы хорошо знали местность. Хорошо на ней ориентировались, и тем это спасло нас, мы вышли. Кольцо было еще, ну как, это вот процесс, то есть это подразделение Российской Федерации, когда занимали какие-то высотки, холмы, налаживали какой-то свой быт, налаживали свои позиции, и в этот момент мы умудрились выскочить. Еще плотного кольца не было. В Виловайске получил ранение после лечения, я попал э, в Дебальцево, но уже не в роли разведчика, э, а в роли обычного финансиста. Я для себя здесь мог в принципе не попасть в Дебальцева, хотя внутренне я, я не мог здесь находиться, в, в городе, выполнять свои служебные обязанности. Я придумал для себя такую, ну как легенду, отговорку. Я придумал себе работу. Я собрал э, как финансист у родственников, э, ну, в общем, родственники, родители, жены не могли получить заработную плату своих мужей по причине того, что нужно было оформить доверенность, чтобы мужья написали доверенность, и родственники получили здесь деньги. Я придумал себе эту историю, собрал этих людей, список. Я говорю, я помогу вам. Я поеду туда, на передовую, я возьму у них доверенности и я выполню, что я могу сделать. 31 января я убыл в Дебальцево, прибыли мы 1 февраля. И я там остался, личного состава людей было очень мало. Личный состав был не укомплектован. Многие выбили по ранениям, болезням, погибли, и комбат дал отбой В моей работе. Я сказал, что ты остаешься. До Минских соглашений было ощущение того, что Дебальцева они хотят взять еще до 15 числа. Это были серьезнейшие вообще артобстрелы, Война очень отличалась от Иловайска, потому как в Иловайске мы участвовали, это больше стрелковое оружие, какие-то минометы, там, 80-ка. А в Дебальцево это уже была война по-настоящему. Это были танковые, танковые сражения, артиллерийские игры. И вот слаживалось впечатление того, что до 15 числа Дебальцева хотят взять еще до до Минских соглашений. Все между собой мы говорили о том, что это ну, политика, э, и мы в ней играем немало не последнюю роль. Мы должны выстоять до 15 числа. После 15 числа что-то там задумали такое, и мы должны, мы просто должны выстоять. Лагерь, это здание, в котором находилось там порядка 80 человек, может быть 100 человек, точно не могу сказать. Это здание разрушили. Это второй этаж упал на первый. Крыши первого упали. Люди ушли кто в подвалы, то в... там рядом был цирк заброшенный. В подвалы цирка, дабы как-то там спастись от артобстрелов. Стреляли регулярно, методично, по 45 минут, два раза в сутки. Это было 80% попадания в здание, небольшое здание. То есть били профессионально, далеко не шахтеры. Когда разрушили здание, у нас там была по каплычке такой, там были иконы, свечи, где мог человек подойти, скажем, побыть сам с собой наедине, или там просто помолиться, потому как там все верующие. И когда это здание разрушили, и есть фотография, это такая вот, упали плиты, это вся щебень, бетон, какая-то грязь, что-то горело, цинки лежат, потому как свечи стояли, это цинки от патронов, засыпанные песком, и там были вставлены какие-то свечи. И была сфотографирована книга, Библия, так красиво развернута. И я вот как-то на фотографии, когда первый раз ее увидел, мне показалось, она сияет. И ощущение того, что мы все останемся живы, вот невзирая на то, что здание это было разрушено, погибших практически не было. Ну, были там травмы полученные от падения плит, но ранений никто не получил. Слава Богу, и Бог был с нами, и Он нас защищал. В этом плане ощущалась какая-то какие-то такие вибрации, какая-то то такая вот защита над нами. И я уже понимал о том, что была уверенность, у меня была уверенность вот в день выхода о том, что все будет хорошо, мы, мы выйдем. Я помню ребят, которых еще, еще не нашли тела. Это Шиян Андрей. Я, я благодарен, что судьба свела меня с такими отважными ребятами. Шиян Андрей погиб при выходе зеленым коридором из Иловайска. Тело не найдено. Маркин Андрей тоже выходил зеленым коридором 29 числа, сделал мне последний звонок, просил помощи. Говорит, скажи, куда идти. Ни тело, ни информация о том, где он находится в плену, М -м -м, ничего нет. Дайнека Александр, который прошел плен, получил ранение. Я благодарен этим ребятам. Поля Кигарь. Мы дружим и сейчас дружим. Я благодарен, что судьба свела меня с ними. Хотел бы попросить огромное прощение у родственников, у той же Кати Шиян, у Виктории Маркина, что ну, мы мало приходим к ним в гости и ну, как-то уделяем мало очень внимания. Хотелось бы больше, но для нас это такая же трагедия, как и для них больно я к сожалению когда я их вижу родственников жен детей я для самого очень тяжело это объяснить попадаешь в какой-то ступор и просто нет слов и жаль что так произошло я знаю точно что я защищаю свою страну по своей натуре я уже сказал, что я пограничник, и еще с 18 лет я знаю, что граница Украины, она священна. На нее никто, на мою страну не имеет права поднимать руку.